Ваша трупа театральная сейчас э, ездит в Россию со своими спектаклями? Нет, наша трупа сейчас в Китае. В Китае. Да, полностью вся трупа, я один остался вот отдуваться за весь театр. Вот этот вот языковой вопрос на спектаклях, он играет здесь сейчас какую-то роль? Потому что в Киеве, например, ну там большинство спектаклей, кроме Ласи э, украинки русской драмы, они все на украинском языке. Но это очень давно. Я просто другую немножко историю расскажу. Я был э, в Сочи, вот, и там ко мне подходили россияне, да, они говорили, не переживай, мы вас защитим. Ну, типа, мы, мы за вас станем, потому что вы же русскоязычные, вас обижают. Я говорю, слушай, вот объясни, мне правда объясни, от кого ты меня хочешь защищать? Вот, к примеру, я, у меня вышло семь книг, они все на русском языке. Вот, я играю в театре, в котором пять моих пьес только играются. Они тоже на русском языке. А Украина меня, значит, наградила высоким званием народный артист Украины. Вот. Несмотря на то, что я играю на русском языке. Вот. Как меня еще можно сильнее ущемить? И вот у него был шок у этого человека. Он говорил, так подожди, я не понял это, что это. Я говорю, ну побольше смотри телевизор тогда. Или послушай меня, человека, который вот там живет, и в принципе я, я не чувствую. Это, ну, вот вы видели аншлаг на спектакле, нормально, люди воспринимали. У нас есть анкетки, которые люди заполняют, и они, они... кто-то заполняет на украинском языке, кто-то на русском. Но мы же друг друга прекрасно понимаем.